Сегодня в такую жесть заехал. Дорога заметенная снегом полностью. Фу. Какая-то лыжня, какие-то следы. Сейчас перчатки сниму. Ехать невозможно, короче. Вокруг лес. Не знаю, сейчас будет видно мой след. 5 метров еду, 10 метров иду. Сейчас снегу, снегу просто не видно, не видно. Просто дохренища. И главное, ехать-то можно, но слишком узенькая колея. Никак не получается. Сдул резину, наверное, где-то 10 пси или даже меньше. Она вообще вся пружинит. Очень тяжело. Ширина тропиночки, а это вот глубина снега. Видно, да? Нет? Сейчас покажу. Вот это уже снег. То есть миллиметр промахнулся и все. И короче застрял. Ехать реально. Видно, не видно. Вот это все рыхляк. Под ним дорога где-то там далеко. Блин, вроде пешком идти километр. Доехал я до дома, решил померить, до скольки я спустил свои колесики. Выезжал я, было 10 пси, думаю, да я накачаю до 1 атмосферы. Это где-то 15 пси было. Доехал до леса, чуть не упал несколько раз. Швальба. Колесики называются. Швальба Джимба Джим. 4,8 дюйма. Доехал я до леса. Ему надо спустить, а то они скользят. И спустил. Сколько здесь? 5-6. Примерно. Ну что, доехал, кстати, достаточно быстро. Даже вот на таких колесах можно кататься. Буду теперь экспериментировать. Накачка. Видно тоже где-то 5-6 пси. Чего, кстати, ездится очень ничего. Очень даже весело. Качаю теперь на 5 до 10. Что-то на 10 мне нравилось больше. Скорость выше. Ехать мягко. А вот на 5-6 ехать прям вообще мягко-мягко.